Мы хотим, чтобы Украина была здоровая, сильная, сильная, лучшая молодежь. Она вишневого тут. И по Украине дзюдоисты подтянутся, поддержат да, нашу акцию. И слава Украине! Героям слава! Поехали! Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава нации! Слава Украине! ¡No, <laughs> no, É i'm 4 на Это наш маленький вклад для патриота Украины. Мы добавим и купим нашим людям вещь, которая Сегодня день физической культуры и спорта, и в нашем городе 30 лет тому назад родилась дзюдо. На сегодняшний день мы имеем 9 призеров Европы и чемпионов мира. Это люди, которые в разное время выступали за Украины, которые прославляли Украину и город Вишневый. Сегодня трудное время для нашей страны. Но спортсмены, люди, которые очень активны, они ну, созидатели, они не, не боятся трудностей, преодолевают их. И это от мала до велика. Дети ну, чувствуют патриотизм. Они активны, они любят свою Украину, любят дзюдо. Мы этой акцией... Э, в это время мы отмечаем День физической культуры и спорта, и в это же время мы хотим объединить всю Украину, пытаемся объединить Украину. Мы этой акцией, она делится по всему миру, мы передаем эту эстафету таким городам, как Луцк, как Днепропетровск, как Чернигов, Черкасы, Ивано-Франковск, Коростин, Белая Церковь и Одесса. Эти люди подхватят, эту, юдаисты подхватят в этих городах эту инициативу. Они передадут свою, эту же инициативу другим своим друзьям в других городах по Украине. Э, деньги, которые мы там более 4000 тысяч собрали, мы попытаемся передать э, купить теплые вещи на зиму, на осень нашему ученику, который сейчас находится в зоне Это Завещий Ярослав, который... Это воин, который 72-й бригаде Белоцерковской Украинской армии Он защищает нашу родину Мы как можем ему поддерживать В этой акции приняли гостренера Украины Он Эта акция будет в спорта Распространена по не только дзюдоистам, но и по всем видам спорта Кто нас поддержит? Футболисты, хоккеисты, гимнасты или по большому счету это будет только плюс для Украины. Мы дзюдоисты, это очень сложный вид спорта, который объединяет. нас есть друзья в Донецке, в Мариуполе, в, Харциске, в Краснодоне. Это люди, которые мы близки, мы по духу, нас объединяет Украина и дзюдо. Я надеюсь, что мы свой клан для целостности Украины. Таким образом, продемонстрировали и сделали. Будем желать, чтобы все спорт всех объединял. Украина ⁇ великая страна, сильная, и она сможет доказать, что она лучше всех.